Пить. Потерпи, братишка. Санчасть уже недалеко. Сестрица, дай попить, не могу больше. Бедный. Крови много потеряла. Ладно, глотни немного. Честно сказать, я не знаю, когда выберемся к санчасти. Лесу давно уже пора закончиться. Так мы что, заблудились? Не пойму. Думала наискосок через лес к санчасти ближе. А все лес и лес. Тут-то я слышу, что бой уже где-то в стороне грохочет. И день на вечер повернул. Ты оставь-ка меня здесь, а сама сходи и дорогу разведай. Похоже, что наших потеснили, и мы в тылу у фрицев остались. Прости меня, братик, это я виновата. С дороги сбилась. Да нет, сестрица, это не ты, а война виновата. В незнакомом лесу и без войны заблудиться можно, а тут такой бой, и ты с раненым на руках. Дай-ка я оглянусь и подумаю, что нам теперь делать. Немцы ведь будут теперь и раненых в плен брать. Смотри-ка, сестрица, вон за той елкой земля бугром, на медвежью берлогу похоже. Сходи-ка, посмотри. И правда берлога, и пустая, и сухая. Ну вот, давай мы с тобой в нее и заберемся. А как наши немцев погонят, ты уж меня дотащи потом, куда следует. Думаешь, что через денек-другой будет контратака, и немцы побегут вспять. А если медведь в берлогу вернется? Где ему вернуться? Такая битва идет. Все зверье и разбежалось. А на крайний случай у меня винтовка имеется. Застрелим зверя, если в берлогу сунется. Дай-ка, братишка, я тебя перевяжу, раны твои посмотрю. Ой, устала я, посплю я. Поспи, милая, поспи. Пришлось тебе такого верзилу таскать. Надо тебе, сестричка, отдохнуть. Да и мне надо силы восстанавливать. Эй, вы звери, кто живой? Собирайтесь! Здравствуй, медведь-батюшка, страшно-то как? Не трусь, белочка, лучше расскажи, что на войне делается? Я совершенно видела, что немцы на нашей в атаку пошли через поле. А дальше что было? А дальше наши им навстречу поднялись, в контратаку пошли. Бой завязался, наши уже одолевать стали, а тут немецкие танки в бой пошли, уступили. И наши снова на свои позиции отошли. Ой, батюшка медведь, горе-то горе у меня какое. Пока я на водопой бегала, снаряд прямо в мою нору попал, всех деток моих погубил. Ох, бедная ты, бедная, нечем мне тебя утешить. Вся русская земля от горя стонет. Поплачь, лисонька, может, полегчает. Как страшно, медведь-батюшка, совсем некуда от смерти спрятаться. Ой, батюшка-медведь, что это на белом свете делается? Сердце совсем в пятки ушло. Да, теперь всем страшно, и людям, и зверю, и птице, деревьям и траве, и то страшно. Но мы не можем только дрожать от страха, надо нашим помогать. А ну-ка, белочка, посмотри, что там делается? Ой, в нашу сторону фашисты с собаками бегут, овчарок уже с поводков спустили. Видно, что бегут по следу. Это они на след раненого солдата напали.
и медсестры, что в твоей берлоге спрятались? В моей берлоге наши воины укрылись? Ну уж нет, мы их фашистам не отдадим. Лисонька, родная, беги псам наперерез. Уведи их с собой к волчьим ямам, что когда-то охотники устроили. Да сама смотри, в яму не провались. Прощай, медведь Потапыч. Прощайте, звери лесные. Скоро лиса должна вернуться. Не вернется больше наша лисонька. Она вместе с овчарками волчью яму провалилась. Жаль, жаль нашу лисоньку, а все это война проклятая. Посмотри, Белочка, хорошенько, что там немцы делают? Ой, ой, они все равно в нашу сторону идут. Идут по кровавому следу, что раненый солдат на земле оставил. Жаль, что уже поздняя осень. Сейчас бы я на врагов пчел наслал, а теперь лишь на деревья надежда. Смыкайтесь, елочки, смыкайтесь, березоньки, сплетайтесь, не пропускайте незваных гостей. Ой, они все равно продираются, деревья вокруг крушат. Теперь, видно, моя очередь настала на врагов идти. Еще, Мишенька, еще. Немцы остановились и попятились. Враги говорят, что, наверное, медведь раненого задрал. Ой, фашисты убегают, наша взяла. Пойдемте теперь яму проверим, куда наша лисонька провалилась. Ой, медведь где-то проревел. Слышал, братец? Да, слышал. Наверное, идет в свою берлогу спать. Да нас почуял. А что же нам делать? Жаль, что придется убить невинного зверя, если он сюда сунется. А если немцы выстрел услышат и сюда заявятся? Да и такое тоже может быть. Что же будем делать? Ждать? Авось пронесет. Да и медведь уже не ревет. Наверное, ушел новое место искать, подальше от войны. Здесь ему опасно жить. Дай-ка попить, сестрица. Вода закончилась. Из воды жизни нет. Пойду воду поищу. Будь осторожна. На немцев, да на зверя не напарись. А воду ты легко найдешь на медвежьей тропе. Она к водопою приведет. Жаль нашу лисоньку, погибла все-таки. Она наших спасла, а мы чем можем помочь нашим защитникам? Видно, зимовать им придется в моей берлоге. Да только как они там будут? Без еды, да без тепла. А я им буду морковь и капусту с огородов носить. Тебе теперь много несобранных овощей по деревням. А я грибов и яблок для них не пожалею. А я орешки им в берлоге принесу. Не бойся, медведь подбатюшка, мы наших воинов прокормим. Хорошо, вы будете их кормить, а я попробую для них печкой стать. А как же ты станешь? Люди испугаются тебя. Будешь защищаться, и по тебе выстрелят. А я больным прикинусь, лягу у берлоги и буду жалобно стонать. Может, они пожалеют меня. Русские ведь люди жалостливые. Только бы сильно не испугались. Посочувствовали бы мне. А там мы договоримся. А вы время-то зря не теряйте. За едой идите.
еды-то сколько? Откуда она здесь взялась? И морковь, и капуста, и свекла. Сейчас отнесу воду и за едой вернусь. Ой, медведь! Сейчас задерет. Да он же болен, а может и ранен. Снаряды-то и в лесу рвались. Ну, двум смертям не бывать, а одной не миновать. Подойду к нему поближе. Все-таки наш медведь, русский, свой. Миша, Мишенька, не бойся меня. Я с добром, не со злом. В берлоге твоей раненый солдат лежит. Я ему воду несу. Не гони нас. Ты меня понимаешь? Так давай все вместе поживем в твоей берлоге, пока наши придут. Ну тогда ступай за мной, я вперед пойду и тебя позову, а ты потихоньку поднимайся. Вот водицы принесла, и спи. Ты только, братец, не бойся, сейчас к нам в берлогу медведь придет, он совсем больной, домой к себе пришел. Нас он не тронет, он все равно как человек, все понимает. Как медведь придет? Как это все понимает? Да так, спросишь у него о чем-нибудь, а он и головой кивает. Мишка согласился вместе с нами в берлоге пожить. Неужели? Да быть такого не может. Может. Вот смотри, я сейчас позову медведя, и он к нам зовет. Миша, Миша! Вот видишь, он нас не обидит. Уже ночь, холодно стало. Можно, Мишенька, мы возле тебя ляжем поспать? Глазам своим не верю. Просто сказка какая-то. И зверь чует, что мы свои, не враги. Ну и медведь, зверь, а все понимает. Понимает, что русская земля в беде. В зимнюю спячку лег. Теперь мы не помрем, не замерзнем. Медведь у нас вместо печки будет, вода есть. Вот только что с едой-то делать будем? Ой, братик, я и забыла совсем. Возле нашей берлоги так много припасов. И морковь, и капуста, и яблоки, и орехи. Только не пойму, откуда они взялись? Когда за водой шла, никакой еды не было. Неужто зверье какое понатаскало? Вот не зря люди говорят, что дома и стены родные помогают. Верю, что и русский лес не даст нам пропасть. Ну ладно, давай спать укладываться. А припасы ты завтра в берлогу перенесешь. Подтащи-ка меня к медведю поближе. Ох, лишь бы наши скорее в наступление пошли, лишь бы немцев погнали. Погонят, и до Берлина дойдут, и Гитлеру капут будет. Мне бы только на ноги встать, может, мы сами к своим через линию фронта проберемся. Похоже, наши в контрнаступление пошли. Не придется нам с Мишкой зимовать. Слышишь, наши ура кричат, немцев атакуют. Бой же на немецкой стороне идет. Давай-ка, сестрица, я встать попробую. Обопрусь на твое плечо и пойдем к своим навстречу. Да рано тебе вставать, ноги-то все изранены. Ничего, потерплю, главное, кости целы. Да ковыляем. Спасибо тебе, медведь, батюшка, что сберег нас от стужи. Ты настоящий русский медведь. Благодарим, Мишенька. Спасибо и тебе, русский лес, что укрыл нас.
ты видишь, Белочка? Солдат с сестричкой уже к дороге подошли, а там наши войска идут. Встретились счастливые, обнимаются. Ой, Белочка, как у меня сердце от радости в груди колотится. Жаль, что медведь-батюшка уснул. Только весной узнает, что все закончилось хорошо. Скорее бы. Уж война эта закончилась. Никому от нее покоя нет. Закончится. Не бывало еще такого, чтобы русские врагов не победили.